Строите дом этим летом? Забудьте про газ, про печное отопление, про трубы, про электрокотлы. Предлагаем простое решение – электроконденсатные батареи. Это отопление без лишних затрат на установку. И за пару часов мгновенный обогрев. Работает от обычной розетки и не требует обслуживания. Идеально для дома и для дачи. Можно использовать как основное дополнительное отопление. Сэкономьте деньги, время, нервы. Напишите нам, и мы бесплатно рассчитаем количество электроэнергии, затраченной на ваш дом, а также сколько потребуется ЭКН батареи на вашу жилую площадь.